Но вот эта майская июньская жара нас очень сильно подкашивает. И настроение такого уже как Ну нету. Вот даже мы посмотрим, видать? Ага. Что начинается уже образование колоса, выход трубку и а рост это как такового стебля и колоса уже не сформируется. Осадков еще вот уже середина июня, еще ни одного осадка как такового не было, 2-3 миллиметра самое больше у нас выпадало. Начинается подгорание листьев уже, листья желтеют, появляется масса болезней на них, влаги в почве очень-очень мало. Ее практически нет. Ну, корневая система вот, пшеницы и ну, зерновых культур, да и сил, силосных кормовых культур, а, они буквально в буквальном смысле уже на грани. Ну, да, я вам показывал, вам поковырялись. Верхний слой 7-10 сантиметров, буквально в буквальном смысле он сухой. Сейчас только на Бога надейся. Сейчас только ждем, чтобы сверху посыпало. Оно обидно, когда у соседей поливает, а у нас ни граммочки нету. То 20-30 миллиметров, 22 миллиметра. А здесь, ну, ни одного миллиметра. Ну, два миллиметра выпадет, это так, только для сорной растительности. Имеешь в виду руки снять вместе? Да, об этом что можно рассказать? Что холодная весна была, влаги вроде бы и хватало. На любом поле останавливаешься, на всю глубину сколько можно прорыть. Буквально в смысле идет пыль, влаги практически здесь вообще нету. Чем корневая система сейчас питается, одному богу известно. Скорее всего только от а, ночной росы и вот этих а, необильных а, осадков

Вил, Она не хватает высоту даже да. Вот когда жара, почву не меряет, да, температура не, да не от земли уже листья уже начинают желтеть, начинаются. Да, там, елки, папа, они уже, он спустят все. А, гранон посеяла,